Фінансовий експерт розповів черкаським підприємцям про взаємодію влади і бізнесу. Колишній міністр фінансів Литви та екс-член Європейської комісії Альгірдас Шомета обговорив з керівництвом Черкащини пріоритетні напрямки роботи області. Я дуже радий, що нам вдалося організувати цю зустріч тут, в Черкаській області. У мене це вже дев'ятий регіон, який я тобто Я стараюся. работать не только в Киеве э, и с киевскими бизнесменами, но мне очень важно тоже видеть, что происходит э, в регионах, какие про специфические проблемы э, э, озвучивает бизнес э, в конкретных э, областях. И я э, очень благодарен администрации э, за, э, и господину Ткаченко за организацию этой, э, этой встречи. Э, с вашего разрешения. Я для начала представлю коротко нашу деятельность, и затем, конечно, мы будем дискутировать, задавать вопросы или предложения, что можно сделать, чтобы бизнес-климат в Украине улучшался. Для начала коротко о себе. Я гражданин Литовской Республики был дважды министром финансов в своей стране, а сюда приехал чуть ли не прямо из Европейской комиссии после окончания моего мандата как члена Европейской комиссии ответственного за налоги, таможню, борьбу с мошенничеством и аудит. Я считал, что очень важно, чтобы реформы в Украине проходили как можно быстрее, как чтобы Украина, как можно быстрее стала полностью членом, членом европейской семьи и решил, что очень важно лично поспособствовать этому прогрессу. поэтому я здесь и с конца декабря прошлого года возглавляю, возглавляю совет бизнес-омбудсмена который действует на данный момент по постановлению правительства, и задача которого как раз и является то, чтобы помочь бизнесу, когда он встречается с коррупцией, другими неправомерными действиями государственных органов, способствовать улучшению инвестиционного климата в Украине, а также способствовать изменению отношений между бизнесом и государственными службами. Я, к сожалению, еще очень часто встречаюсь, когда все-таки государственные чиновники они действуют не как служащие, то есть они не служат Бізнесу не служить обществу, а часто ні виступають як начальники бізнесу і общства. І ця ситуація на звісно ж домінитися і для цьому на ми теж роботи. Серед першочергових завдань колективна робота бізнесу, спрощення реєстрації та земельної демократії. Нині зареєструвати бізнес у Черкасах можна протягом доби.